Ассаляму алейкум, меня зовут Ленар Иванович. Я являюсь заведующим отделением лекарственной противоопухолевой терапии Центра клинической онкологии и гематологии. Сегодня я хочу рассказать немного о важности комплексного лечения онкологических больных. Одним из элементов комплексного лечения является химиотерапия. В последние годы она является незаменимой частью лечения пациентов с онкологическим заболеванием. Хочу сказать, что бояться этого метода лечения не нужно, потому что за последние десятилетия мы научились, я имею в виду все онкологическое и медицинское общество, подбирать нужные препараты в нужных дозах, вводить их с нужной скоростью для уменьшения количества возможных побочных эффектов. Порой пациенты боятся начинать лечение онкологического заболевания с лекарственной противоопухолевой терапии. Хотят побыстрее попасть на операционный стол, чтобы им все вырезали сразу и забыть про проблему. Но у нас есть четкие посылы. Мы отмечаем, что в некоторых ситуациях с некоторыми опухолями начинать лечение с лекарственной терапии гораздо эффективнее, нежели чем с операцией. Сложностью лечения онкологического процесса является то, что опухоль научилась прятаться от нашего иммунитета, которая должна была победить это заболевание на стадии зародыша. На сегодняшний день медицина шагнула далеко вперед в изучении этого процесса. Медицина научилась находить в опухолевых клетках биологические маркеры, которые позволяют нам использовать таргетные препараты, которые влияют непосредственно на поломку в организме, тем самым влияя на 99% на опухоль, при этом практически не оказывая никакого побочного действия на весь организм в целом. Задача иммунотерапии заключается в том, чтобы научить собственный иммунитет организма бороться с опухолевым процессом, практически не оказывая никакого побочного эффекта. В организме каждого из нас есть иммунные клетки, которые распознают чужеродные или сломанные клетки в нашем организме и атакуют их, находя на поверхности этих клеток специальные маркеры или рецепторы. А некоторые опухолевые клетки научились блокировать эти рецепторы, таким образом прячась от нашего иммунитета. Иммунотерапия разблокирует эти рецепторы, давая возможность иммунитету атаковать опухоль. Благодаря прогрессу онкологии, в частности лекарственной противоопухолевой терапии, мы можем перевести онкологическое заболевание в хроническое. Постоянно поддерживая лекарственными препаратами, мы можем значительно увеличить продолжительность жизни даже самых запущенных пациентов с 4-ми стадиями рака. Прогресс химиотерапии позволяет нам выполнять более органосохраняющие операции. То есть, если раньше орган удалялся полностью, то сейчас в некоторых ситуациях, в случае проведения дооперационной химиотерапии, мы можем говорить о том, что мы можем сохранить частью этого органа. Перед тем, как начать курс химиотерапии, безусловно, мы знакомимся с пациентом, собираем анамнез заболевания, когда заболел, как протекало заболевание, как он обследовался и лечился до того момента, как попал к нам на консультацию. В ходе этой беседы мы также выясняем о наличии сопутствующих патологий или заболеваний, которые могут осложнить лечебный процесс. И в ходе беседы и сбора анамнеза мы устанавливаем или подбираем индивидуально курс лечения для каждого конкретно. Один курс составляет в среднем около 21 или 14 дней в зависимости от вида опухоли и выбранного метода лечения. В межкурсовом интервале мы также контролируем состояние пациента, контролируем показатели крови, смотрим, как справляется ли организм с тем лечением, которое мы избрали. За время проведения курсов химиотерапии медицинское сообщество научилось минимализировать количество побочных эффектов, такие как, допустим, тошнота, рвота. Раньше это был прям очень серьезная проблема для наших пациентов, которая иногда заставляла нас даже прекратить лекарственную терапию. На сегодняшний день существует множество препаратов, которые позволяют нам избежать этих осложнений практически полностью. Не каждый курс химиотерапии сопровождается аллопецией или потерей волос. Мы берем компьютерную томографию до начала лечения, проводим определенное количество курсов. Для каждой схемы это разное количество.
Потом делаем контрольную компьютерную томографию и сравниваем размеры первичной опухоли или метастазов, если такие имеются. В случае, если мы отмечаем уменьшение опухолевого процесса, мы говорим о положительной динамике. То есть мы говорим о том, что опухоль отступает. В случае, если мы видим, что эффекта недостаточно, то мы переходим к другим схемам лекарственной терапии. Комплайнс между доктором и пациентом. Это так называемое доверие пациента своему лечащему врачу. В случае достижения полного комплайнса или полного доверия пациента своему лечащему врачу, мы можем улучшить результаты лечения. Очень важно, чтобы пациенты между курсами химиотерапии продолжали оставаться активными. Это значительно уменьшает количество побочных эффектов, в частности, таких как полинейропатия, то есть это поражение периферических нервов. Очень важно, чтобы пациент не боялся терапии, которая ему предстоит, был эмоционально готов к проведению лечения, был настроен только на положительный результат. Хотелось бы отметить, чтобы все девушки проходили самообследование молочных желез, проходили диспансеризацию согласно графику, обращать внимание на вновь появившиеся образования на коже, слизистых. Скорость выявления онкологического заболевания непосредственно влияет на результаты последующего лечения, потому что онкология на ранних стадиях излечима. Дорогие пациенты, ваше здоровье – это наша основная цель и задача. Поэтому не пренебрегайте своим здоровьем, обращайтесь в медицинские центры своевременно.